Это видеоблог. Всем привет, ребят. Ну что, прогуляемся сегодня немного. Чувствую себя чуть-чуть получше. Остался еще такой, знаете, типа, давление в легких и кашель иногда вот прослеживается. Ну, если я выхожу на улицу, а сейчас я выйду на улицу, у меня будет течь все опять из носа. Обычно такого у меня не бывает. Ну, надеюсь, все будет нормально. Вот, мы собрались пожечь немного костер, но это чисто для работы, для фоток. Поэтому что смогу, то сниму. Короче, мы купили дрова, еду и идем в лесочек. Мы потеряли одного. Все. Мы никак не перейти дорогу. Смотрите, ребят, как красиво. Как все желтенько уже стало. Вообще не верится. Вроде бы вчера было только лето. Так. Велосипедистов нам не надо сбивать. Там уже озеро виднеется. Да, так, сейчас хэллоуинские дни, вот вам немного кладбища в ленту. Замечательно, прекрасно и романтично. Настраиваем, что-то не горит у нас ни хрена. Смотрим. Надеюсь, получится. А вот тут вафли, ребят. Вот такие вафли делает у меня друг. Если хотите попробовать, пишите мне в директ. Мы вам доставим. Да, давайте там ешьте уже. Ой, я одну булочку возьму попробовать. Я одну возьму. Уже стемнело. О, холодно, ребят. Руки прям очень сильно замерзли. Не советую никому сейчас ходить в лес. Загрязнение устраиваешь. Сейчас растает. Ну да, растает. Вот мало дров все-таки, мне кажется. Ребят, смотрите, апокалипсис. Тучами все затянуло. И туман. Ребят, помните, у меня остались тыквы из моего фонарика Джека тыква? Вот мы решили сделать пирог. Наконец-то. Сейчас будем готовить. Вот все наши ингредиенты. Это нужно натереть на терке, и вот это вот тоже. Вот мы уже тут все натерли, перемешали. Это вот мед вот такой. Корица, сахар. Все это сейчас должно у нас в микроволновке растаять. У меня уже это кулинарный канал какой-то получается. Все, вот мы выложили нашу смесь в формочку. Сейчас будем запекать, и уже готовый вариант я покажу попозже. Ну вот, ребят, вот такой пирог получился. Я уже 2 кусочка себе отрезал, посмотрите, в разрезе. Была очень большая форма, поэтому он такой плоскенький. Из вчерашнего Джека. Будем сейчас пробовать. Короче, ребят, пирог был вкусный, он был очень-очень сладкий. Но мы справились, мы его съели и... Все, короче, классно. Всем, кто ни разу не пробовал тыквенный пирог, я всем советую приготовить. Вот по тому рецепту, что я показывал, блядь, волосы торчат. А сейчас уже утро. Вчера я наелся пирога и уснул, поэтому вот вам сейчас об этом всем рассказываю. Мой Джек светится, передает вам привет. Да, Джек? Джек, ты передаешь привет? Вот. Скоро он завянет, мне кажется, мне будет очень жалко. Я его так долго делал. В общем, я собрался на завтрак, меня пригласили в центре позавтракать, поэтому я поехал завтракать. Ребят, короче, вышел из дома, на улице какой-то замерзший просто, я не знаю, криндец. Очень холодно. Написано +1, ощущается как -3. Жесть какая-то. Вот такой серый Питер я больше всего не люблю. Когда холодно,
когда просто отморожены все ноги, руки, ветер. Ты идешь и даже зелененькие носочки теплые не помогают тебе защититься. Короче, я решил не покупать никакой жопу шоколад. Вот, мы же все-таки завтракать будем. Пойду в торговом центре, пока подожду. Вот и она! Похож на гусеничку. Да? Ну ладно. А я просто записываю вложик. Вот. Поэтому вот можешь передать привет тем, кто меня смотрит. Я близко не снимаю, а то я шелушусь. Шелушишься? Это нормальная история. В этих дурацких масках уже... Ты не замерзла вот так вот? Ну, немножко замерзла. Я вчера была в свитере, а сегодня вот полуголая. И поэтому немножко... Какая у тебя хорошая видео. Очень нравится. Мне кажется, у тебя... Качество Так. хорошее. В общем, вот, идем есть. Наконец-то. Ну все, мы сели. Сейчас покажу вам еду. Вот мы взяли сырник, блинчик. Вот что-то мне захотелось побольше такого мясного. Юлька взяла омлет. В общем, пошла в уборную, сейчас скоро придет. Че, Юль, как настроение? Хорошенькая, Мы решили прогуляться, ищем коробки, но нигде не можем найти. А мы, кстати, идем на опрашки посмотреть. ты хочешь? Ну давай дойдем, что. А потом там можно разойтись, кстати. Можно, короче, купить кофе или какао где-нибудь. Давай. В этом, допустим, ну моя любимая библиотека. Вот можно давай. там. И это. Еще есть серф, кстати. О, вот в серфе я давно не была. Можно пойти туда. Да, можно, короче, вообще. Вот так вот, ребят, мы сегодня гуляем. Вот такой завтрак у нас сегодня. Шаримся по всему городу. Вот. Бездельники. Весь день? Что? Бездельники. Без денег? Ну, почему без денег-то? Слушай, нужно говорить, что мы самые Деятельные люди. деятельные, на свете. да, богатые, самодостаточные. Зашли выпить кофе с Юлькой. Она все работает и работает, не покладая рук. Смотрите, в каком мы прикольном местечке сидим. На улице так холодно, что мы надеемся, этот кофе нас согреет хоть немного. А этот круассан нам подарит радость и энергию. За вас, мои дорогие. Непонятно, сделали они или мне его чуть меньше крепким, или он все равно такой. Попробуем мой кофеек. Мне всегда кажется, что кофе из серфа с привкусом бородинского хлеба. Да? Серьезно? Да. Поэтому его очень люблю. Бородинский хлеб, говорите. Ну, сейчас попробуем. Смотрите, какой здоровый у меня. Да, я не ожидала, что он будет хорошо. Он реально похож на бородинский хлеб, прикинь. Ой, ну это прям кофе-кофе у тебя. Кофейный кофе. Прикольный вкус. Ну ничего такое. Это не реклама, это просто красиво, я считаю. Вот. А еще вот такой ковер здесь лежит. Ребят, кстати, как вам ковры в заведениях? Вам нравится такая тематика, такая история? А тебе не нравятся ковры в заведениях? Вообще просто очень сильно.